Всем добрый день, Витязева Village. В эфире вы на канале YouTube. Меня зовут Андрей, если кто не знает. Время 16:30 у нас, 5 марта 2025 года. Витязево, курортный поселок, кто знает, в 10 километрах от Анапы находится, на самом побережье Черного моря. И вот сейчас как раз я решил проехать к Черному морю. Попросили пройти по улице Светлой, что мы сейчас и сделаем. Двигаюсь я по улице Черноморской. По улице Черноморской доезжаю до Паралии, поворачиваю налево на Южный проспект, а там уже по круговому движению по улице Светлой оставляю машину, иду к морю, показываю море. Тем более штормит, проходит информация, что новые выбросы мазута возле Витязева и возле ГЖМТ, возле базы отдыха Динамо, из-за сильного ветра и шторма. Не очень информация, если честно. Но когда-то же это и должно прекратиться. Ну вот перед нами Паралия, налево направо идет Южный проспект. Нам, собственно, налево. Налево в жизни не ходите, но на море можно проехать и налево. По поводу погоды, что стоит сказать. Вот сейчас время 16:30, у нас показывает 8,5 градуса тепла. Идет на потепление. Потепление, правда, эти дни пасмурные, но уже не завтра, но послезавтра уже днем солнышко проглядывает. И далее уже будут практически солнечные дни с температурой там уже воздуха 13, 14, 15 градусов. Вот прямо у нас город Мир. Вот здесь круговое движение. На нем мы направо. Уступить дорогу здесь. И вот сюда вот, где знак проезд запрещен, едем как раз по улице Светлой к пляжу. Но, как видите, ничто не меняется, дорога не улучшается, инфраструктура тоже на прежнем уровне. Глобальных никаких изменений за межсезонье не произошло. Но вот здесь небольшое изменение. Вот видите, построили возле санатория Бригантина, вот построили, ну, скорее всего, будет какое-то кафе или торговые павильончики. Ну, в хорошем стиле построено, в современном, с витражами. Небольшое изменение есть. Это уже непосредственно прям возле моря, возле салона красоты. По-прежнему идет подготовка к сезону. Чем ближе начало летнего сезона, тем отсчитываются ательеры, что больше бронирования идет на Анапу. Ну, не знаю, лично я в своем гостевом доме пока бронирование не открывал. Оно и смысла в последних нету раннее бронирование открывать в плане цены и в плане заполняемости. Поэтому в апреле открою. Но даже здесь чувствуется сильный ветер. Надел капюшончик. Молнию застегнул под горлышко, утеплился и вперед к морю. Да, шторм сильный чувствуется. Сейчас сходим посмотрим. Там сильно уже ничего не расскажешь, не покажешь. Точнее, покажешь, но не расскажешь. По-прежнему, ну что, по-прежнему идут очистные работы. Ну, шторм затрудняет сейчас водолазам обследование дна, естественно. Ну и все в ожидании, конечно, теплой погоды, что будет с мазутом, как себя он поведет. А приближается праздник 8 марта, вовсю идет обсуждение подарков. Ну и вот в одной из групп Телеграма, где я состою, ЧП Анапы называется, прошла такая информация, что каждая 4-я россиянка надеется получить подарок не менее 50 тысяч рублей на 8 марта. Причем дальше пишется, что мужчины готовы потратить на подарок около 3000 рублей.
Ну, самые такие желанные подарки у женщины хотят получить это цветы, естественно. Естественно, цветы. Также романтический ужин, путешествие, ювелирные изделия. Но вот насчет того, что каждая четвертая раскатала губу, как говорится, на 50 тысяч. Там в чате, в комментариях изрядно повеселились, понаписали. Много было интересного, смешного почитать комментарии. Я, в частности, написал, что из серии той оперы, когда ваши желания не совпадают с вашими возможностями. Или как нет, как я выразился по-другому. Ваши ожидания, ваши проблемы. Вот так. Многие там девчонки тоже посмеялись. Про цветы там заговорили. Написал я там, что готов подарить. У меня есть лишний цветок алоэ, готов подарить. Причем некоторые девчонки там откликнулись, говорят, что хороший подарок и полезный медицинских, и масочку можно сделать. Ну, то есть подошли с юмором. Ну а в целом праздник 8 марта приближается, каждый будет делать, ну я тут думаю, основной банальный подарок это, конечно, цветы, а дальше уже зависит не только от фантазии самого мужчины, но и прежде всего от финансового положения. У всех разные финансовые возможности, тем более сейчас сложные времена, все дорожает, тут уже не до подарков за 50 тысяч. Как хочет каждая четвертая. Это что называется, говорит, летают в облаках. Ну ничего. Пусть те, которые за 50 и дальше летают, и так они, наверное, и пролетают всю жизнь. Выходим на пляж. Поземочка, снег, говорю, песок. Ну ничего не меняется, по-прежнему штабы, вокруг лопаты, дрова, запах костра, печки, чая кипяченого. Вот такое межсезонье 2024-2025 в Анапе и Витязево. Ну вот, друзья, берут пробы песка. В разных местах, даже в таком песок будут на предмет пригодности к санитарным требованиям и нормам. Видите, различные пакетики укладывают. Скоро нам доложат ситуацию. Так, вот сразу показываю, что да, почти много. Выброс есть. Выброс есть. Так много. Это за ночь. Сетка, как видите, чистая. Так, друзья, выглядят пальцы после того, как возьмешь мазут. Нельзя с кожной болезнью. Сейчас пойду помою руки быстренько. Он просто хотел чуть показать. Ну что, друзья, еще немножко моря. Я буду на этом свой репортаж заканчивать, потому что сильно ничего не расскажешь. Ветер заглушает все, поэтому немножко моря. И уже, надеюсь, завтра ветер стихнет и будет более полноценный репортаж, конечно, с какими-то моими комментариями. Тем временем ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Ну, дальше будет больше интересней.